Доброе утро, страна. Выпустили гулять, а я пошла чистить сарай. Ох, сколько там добра. Я, если честно, обалдел, давно не была. Серег там все занимается, все не успевает. Вот чищу дорожку. Сейчас буду кидать вон туда куриный помет. А потом там тыква будет расти. Вот он, зимний огород. Рич, куда пошел? Ну-ка иди оттуда. Ишь ты! Не сметь! Жалкие остатки былой роскоши. У нас пробралась крыса и пожрала всех перепелов. Вот они стоят, пустые клетки. Серега здесь сделал ловушки. Ну, как бы что. А я пришла вот столько здесь нечищенного. Ну, буду сейчас чистить, потому что ему самому тяжело, конечно, говорить нечего. Ну вот. Их вытащили. Тут чистота, тут тоже. Ну, это, конечно, не выставка достижений народного хозяйства, но, тем не менее, чистенько и нормально. Вот так пойду домой отдыхать. Вот такой у меня видон. Ну и ладно, я очень довольна тем, что я сделала. Я на самом деле не устала, таскала понемножечку, и все хорошо. Всем пока. Маленький зайчик. Так, для сравнения, это Ромка побежал. Вот такой. Ну, пора покрасить волосы. Сейчас мне Катя покрасит. А я не все... Ой, я прядь... Катя, надо перепрятывать прядь. Спрячешь? Вот так. Огромные. Красота, страшная сила. Ой. Ой. Есть же девочки красивые, мало осталось. Я сегодня поеду к Ине. Столице. А как это ты поедешь? Ты себя плохо ведешь. Что теперь делать? Я неплохо веду, я уже съела всю кашу. И я сейчас... Ты хоть знаешь, кому ты снимаешь? А? Уф, главное сняться, да? Или у меня от меня уже трется. А к Ине ты зачем собралась-то? Что тебе там делать? Стричься нужно. Стричься поедешь? Да. Угу. А вести себя хорошо будешь? Да. Да? Точно? Да, точно. Ну ладно, посмотрим. Всем пока. До новых встреч. Подписывайтесь на мой канал. Тася Викторовна. Да. Собрались. Куда мы собрались, скажи? Батюшка. А что будем там делать? Стричься у Ины. К Ине стричься поедем? Да. Красоту, что ли, наводить? Да. Ну, поехали. Мы покажем продолжение в парикмахерской. Да, пошли. Всем пока. Пока. Такая и будешь. Ну ладно. Ты не туго? Нормально? Привет, Мария. Привет. Я в парикмахерской стригусь. Стрижешься? Да. А кто тебя стрижет? Ина. Как ты к ней рвалась-то сегодня целый день? Да. Даже выучил, где стрелка часов, во сколько нам ехать. Да? Да. Ну все, стригись, будет красиво, мы потом всем покажем, как быть такой красивой.
Да, нельзя. А, красота требует жертв? Ну, сиди тогда жертвы. Потому что решили все-таки отрастить челку. Я даже вот не знаю, может ее еще меньше сделать, или будет уж очень дохлая, да, наверное, надо такое. Будет совсем прям дохлая, да. Ну вот, что ты посоветуешь им? Такая будет чахленькая, это зато все туда будет хвостик убираться. Мать, когда закончит, хватит снимать тогда, ладно? А пока снимать еще? Да. Зрителям? Да? Да. Ну ладно. Лайк. Кто я срежусь. Стригусь. Стрижусь. 100 тысяч лайков тебе сейчас поставят. Сколько мне лайков поставит Мария? 1 миллион. Вот такая у меня прическа становится. Такая у меня прическа. Есть. Вот так вот будем собирать. Мам, привет. Марин. Марин, можно я буду держать Чего будешь держать? телефон? Ты сейчас будешь рисовать, а меня стричь будут. Вот такая красавица вышла. Практически вообще глаз не оторвать. Пожалуйста. Просто не оторвать глаз. Марин, нарисовать С красной полосочкой снимай. Какая полоска? Покажи. А, проявилась. Покажи. Да, вот, давай, снимать. Вот как Марина срезет, мам. Инна, как Марина срезет. Вот наша Инна срезет Марину. Наш парикмахер любимый. Вот как я, короче, Инна нарисовала с моим рисунком. Вот это и в парикмахерской, это Инна, а это небо и травка, и вот солнышко, солнце. Тася, а как твой канал-то называется? Скажи. Не знаю. Тася, как? А, уже не помнишь? Да. Вчера называлась Тася Викторовна. Еще не знаю. Это канал называется Тася Лайк. А, Тася Лайк? Понятно. Все, подписывайтесь на мой канал Тася Лайк. Да, да. Хорошо. Как мы срезомся. Ну, вот тебе не кажется, что лучше без этого? Ну, сейчас, да, но они уже отросли, конечно. Вот Марина А то это, да, стригалась. Марин, покажи свою прическу. Вот такая у нее прическа классная. Инна ей подстригла такую прическу. Вот как у нас процесс идет по парикмахерской. Вот как сам делается. Ну, вот это меня прям я обалдел. Это именно вот после этого появилось. Это чебуга, а чего Вот какая у нас парикмахерская. Все присри. У меня очень. А изнутри вот какая у нас снаружи. Вот все снаружи какое было, такое есть. Вот снаружи это и внутри это, так? Есть магазин телефонов. Вот, смотрите, есть такое, разное, все есть разное. Вот как
И пообедать, Стасей. Да, глобус. Вот ее выбор: котлетка куриная, вермишелька с подливочкой, мультифрут и сосиска в тесте. Приятного аппетита. Спасибо. Приятного аппетита, Мария. Спасибо. Это такое балакание. Вот. Очень беспокоится, чтобы прическа не попортилась. Но вроде все в порядке. В общем, поехали домой. Ходим с Таськой по ресторанам, да? Да, приблизь сюда телефон близко. Еще Да. близко. Деда, подскажи, где мы ходим с тобой? Ходим в Костолому. В Костораму, в Глобус поели, погуляли, постриглись. Едем домой. Вот какой мяч. Вот беззубик. Ага, классный. Костра. Конечно, вечер завершается костром, естественно. И можно отдыхать, а завтра на работу. Хватит сочковать. Красиво. Когда снимаешь в темноте, понимаешь, вот оно, что такое зерно, как говорят фотографы. Ну, вот не фотографы. Вот так у нас тут костер горит, а мы убираемся. Завтра на работу. Все как всегда. Вот Серега рыбачит, а я на дежурстве. Мусор вчера сожгла, всего повыкидывала. Сейчас покормим наших злодеев. Птички невелички, морозец, холодно вам. Так вот. И воробьи тут шныряют тоже, промышлять чем-нибудь. Как красиво зимой храм виден. Вот он. Вообще утро волшебное. Доброе утро. Вот. А я на работу собираюсь. Таська сегодня будет скучать. Ей сегодня ни деда, ни меня, никого нету. Тоскуща. Будет Ромку мучить. Ну вот, так утро началось. Все клюют. Все довольны. Перьев накидали. Ой, так незаметно, когда навоз-то тут видно. Дерутся. Не тесные, надо, чтобы было тесно. Ну ладно.